Ольга проснулась от монотонного звука дождя за окном. Серые капли стекали по стеклу словно слезы, а комната была наполнена тяжелым воздухом. За стенкой в спальне слышалось ровное дыхание мужа, Константина. Он всегда спал крепко и долго, оставляя ей часы для размышлений наедине с собой. Именно в эти утренние минуты Ольга чувствовала, как ее жизнь утекает сквозь пальцы, словно песок. Когда-то все было иначе. Вспомнились их первые встречи. Улыбки, взгляды, сплетенные руки. Она была уверена, что нашла того самого человека, который станет ее опорой, защитником. Однако с каждым годом реальность становилась все жестче. Константин оказался не тем, за кого себя выдавал. Сначала его раздражали мелочи. Неправильно поставленная чашка, несвоевременно вынесенный мусор. Потом перешел к более крупным претензиям. Теперь его злость казалась привычной частью жизни. Ольга осторожно поднялась с кровати, стараясь не разбудить мужа. Она прошла на кухню и поставила чайник. В зеркале над раковиной отразилось ее уставшее лицо. Темные круги под глазами, тусклые волосы, от былой красоты остались лишь воспоминания. Она подумала о том, как давно не чувствовала себя счастливой. За завтраком Константин молча пролистывал телефон. Его лоб был нахмурен, губы сжаты. Ольга знала, что это значит. День начнется с очередной претензии. И она не ошиблась. «Тебе бы подумать, как мне помочь?» – бросил он, не отрываясь от экрана. Ольга опустила взгляд на кружку чая. Она чувствовала, как внутри нарастает привычное чувство тревоги. Его слова всегда проникали глубоко, заставляя ее чувствовать вину за все. За погоду, за нехватку денег, за собственное существование. «В смысле?» – осторожно спросила она. Константин поднял глаза. В них плескалось раздражение. «Давай, продавай свою квартиру, дура. Я за эти деньги свою машину восстановлю, а ты в общаге посидишь!» – крикнул он, уже рассчитывая бюджет на ремонт своего железного коня. Эти слова ударили ее словно хлыст. Квартира, доставшаяся от бабушки, была единственным, что у нее оставалось от прошлой жизни. Символ безопасности и независимости. Константин знал это и все равно требовал. «Это же наш единственный запасной вариант», – тихо сказала она, пытаясь сдержать дрожь в голосе. «Твой запасной вариант», – процедил он сквозь зубы. «Мне нужна машина. Если бы ты не тратила деньги на ерунду, я бы давно ее починил». Ольга сжала кружку так сильно, что побелели пальцы. Она знала, что спорить бесполезно. Каждое слово оборачивалось против нее. Лучше промолчать. Лучше показать понимание. Она кивнула и опустила голову. Внутри что-то сжалось и отозвалось тупой болью. Она хотела закричать, выбежать из квартиры, хлопнуть дверью. Но вместо этого сказала: «Хорошо, я подумаю». Константин удовлетворенно усмехнулся. Ему нравилось чувствовать власть. Он встал, надел куртку и хлопнул дверью. Ольга осталась сидеть на кухне, слушая тишину. Слезы не текли. Она давно разучилась плакать. Она думала о том, как снова уступила, как снова позволила ему сделать из себя жертву. Но что она могла изменить? Ее жизнь была замкнутым кругом, и выхода из него не было. Или был? Ольга медленно встала из-за стола и начала убирать посуду. Монотонные движения помогали заглушить мысли, но ненадолго. В голове все еще звучал его голос. Острые слова вонзались глубже любого ножа. Она подошла к окну и смотрела, как капли дождя стекают по стеклу. Каждая из них казалась отражением ее слез. Невидимых, неизлитых, спрятанных где-то глубоко внутри. В какой момент она потеряла себя? Где та смелая и уверенная в себе девушка, которая мечтала о счастливой семье, о доме, наполненном любовью? Все, что осталось сейчас, это руины тех мечтаний. Ольга чувствовала, как внутри накапливается глухое отчаяние. Ее терпение было похожим на тонкую ниточку, готовую вот-вот лопнуть. Воспоминания хлынули внезапно. Вот она сидит на стареньком диване,
в бабушкиной квартире, перебирает старые фотографии. Константин тогда казался другим. Он был заботливым, внимательным. Но стоило им пожениться, как маска спала. Сначала это были редкие вспышки гнева, потом унижения. Постепенно он превращал ее в тень самой себя. Она знала, что все видит только одну сторону их жизни. В глазах друзей и знакомых Константин был успешным и уверенным мужчиной. А она – скромная жена, которая, казалось бы, живет в его тени по собственной воле. Никто не знал, какой ценой ей дается каждый день. Как много раз она задавалась вопросом, стоит ли продолжать эту игру. Телефон завибрировал на столе. Сообщение от подруги. «Ты где? Мы тебя давно не видели». Она молча удалила сообщение. Эти встречи давно перестали приносить радость. Каждая из подруг жила своей жизнью, и никто из них не догадывался, что происходит за закрытыми дверями ее дома. Она разучилась делиться болью, потому что знала, ее слова никого не потрясут. «Может, ты преувеличиваешь? Он же старается для вас обоих», — скажут они. Ольга услышала, как щелкнул замок входной двери. Константин вернулся раньше обычного. Она вытерла руки о полотенце и пошла в прихожую. Он вошел, не глядя на нее, бросил куртку на стул. Мокрые следы тянулись по полу. «У меня сегодня встреча с парнями. Денег дашь?» – спросил он, даже не взглянув в ее сторону. Она замерла. Сердце сжалось от знакомого чувства беспомощности. «У нас почти ничего не осталось», – тихо ответила она. Он обернулся. Его взгляд был холодным и тяжелым. «Как всегда. Ты только и умеешь жаловаться. Я для кого стараюсь? Квартиру не хочешь продавать, денег нет. Ты вообще хоть что-то умеешь делать?» Его голос был полон презрения. Ольга не ответила. Она знала, что любое слово только разозлит его больше. Он приблизился к ней, и она инстинктивно отступила на шаг. Но он не двинулся дальше. Просто стоял, глядя на нее сверху вниз, будто оценивая. Потом отвернулся и ушел в спальню. Она осталась стоять в пустой кухне. Руки дрожали, дыхание сбивалось. Почему она продолжала терпеть? Почему не могла уйти? Ответ был прост. Страх. Страх остаться одной. Страх начать все с нуля. Но еще сильнее был страх признать поражение. Ведь тогда все, что она пережила, будет напрасным. Она вспомнила его слова. «Дура». Это слово жгло ее изнутри. Как он мог так говорить? Разве она заслужила такое обращение? В этот момент в ее сердце что-то сломалось. Невидимая преграда, которая удерживала ее терпение, дала трещину. Она почувствовала, как нарастает гнев. Это чувство было новым, пугающим и одновременно освобождающим. Впервые за долгое время она подумала, а что если все изменить? Что если перестать молчать? Вечер затянулся тревожной тишиной. Ольга сидела в полутемной комнате, прислушиваясь к каждому звуку из спальни. Константин после ужина лег на кровать с телефоном и уже час что-то листал, изредка усмехаясь. Она не спрашивала, что именно. Вопросы только вызывали раздражение. Мысли метались, как загнанный зверь. Ее мозг снова и снова возвращался к моменту, когда он кричал про квартиру. Она пыталась найти оправдание. Может, ему действительно нужна помощь. Может, он просто устал. Но каждая попытка понимания сталкивалась с холодной стеной правды. Он не заботился о ней. Он никогда не заботился. Она поднялась и прошла на кухню. Закипела вторая чашка чая, на этот раз с горьким привкусом осознания. Ольга смотрела на стену, где висели фотографии. Их свадебное фото, поездка на море 3 года назад, новогодняя ночь. Лица на снимках улыбались, но она знала, что за этими улыбками скрывалось. Каждый кадр был иллюзией, созданной для других. Она больше не хотела быть частью этой фальшивой истории. «О чем думаешь?» – раздался за спиной голос Константина. Она вздрогнула. Он стоял в дверном проеме, опираясь о косяк. Взгляд испытующий, настороженный, как хищник, проверяющий жертву.
Просто о жизни», — попыталась улыбнуться она. Но голос дрогнул. Он сузил глаза. «Опять в своих думах. Знаешь, я вот думаю, лучше бы ты вообще поменьше думала. Дела бы делала, а не мечтала. Ты хоть понимаешь, что без меня пропадешь?» В его голосе звучала злая насмешка. Эти слова резанули по-живому. В ней вспыхнула искра. Она почувствовала, как внутри все сжимается от ярости. Еще немного, и она не сдержится. «А ты? Ты без меня не пропадешь?» Неожиданно для себя выпалила она. Константин удивленно поднял брови. Не привыкший к сопротивлению, он на мгновение потерялся. «Что ты сказала?» Его голос стал тише, опаснее. «Я сказала...» Она сделала паузу, собираясь с силами, что устала. Устала слушать, как ты командуешь, как унижаешь. Ты думаешь, без тебя я не справлюсь? А может, это ты без меня ничего не стоишь? Тишина повисла в комнате, густая, тяжелая. Константин смотрел на нее, пытаясь понять, что произошло. Это была не та Ольга, которую он привык видеть. В ней появилась сталь, холодная и опасная. «Ты что?» — решила показать характер. Прошипел он, приближаясь. Она не отступила. Впервые за долгое время она не чувствовала страха. Гнев вытеснил все остальное. «Да, потому что больше так не могу». Он засмеялся. Коротко. Зло. «И что ты сделаешь? Уйдешь? Да кто тебя ждет? На работу не устроишься, квартиры не будет. Без меня ты никто». Эти слова были последней каплей. Ольга почувствовала, как что-то внутри нее разрывается на части. Она больше не видела перед собой мужа. Перед ней стоял человек, который годами разрушал ее жизнь. «Ты ошибаешься. Это ты без меня никто». Голос был спокойным, но в нем звучала сталь. Он замер. Эта новая Ольга пугала его. Он не привык видеть ее сильной. Все, что он знал – слабая, покорная жена. Но сейчас перед ним стояла женщина, готовая к борьбе. «Посмотрим, как ты запоешь завтра», – буркнул он и ушел в спальню, хлопнув дверью. Она осталась стоять на кухне, слушая стук своего сердца. Впервые за долгое время она чувствовала себя живой. Она знала, что-то изменилось, и уже не вернуть назад. Ольга сидела в темноте, взгляд вперился в одну точку. За дверью спальни слышалось тяжелое дыхание Константина. Он уснул, как всегда, безмятежно, словно не было ни криков, ни боли. Но внутри нее все кипело. Гнев, который она годами подавляла, рвался наружу. Она знала, что-то должно произойти. Иначе она просто не переживет еще один такой день. Она тихо встала, чтобы не разбудить его, и пошла в спальню. Константин спал на боку. Его телефон лежал на прикроватной тумбочке. Ольга подошла и взяла его. Пароль она знала, дата их свадьбы. Открыла список контактов и нашла сообщения, которые он отправлял друзьям. Там были планы на завтра, очередная встреча, очередные траты. В какой-то момент она открыла чат с одним из них и застыла. «Скоро будет машина. Дожму ее. Как обычно, она ничего не понимает. Бабки мои». Ольга почувствовала, как дыхание перехватило. Вот оно. Вот что он действительно думал. Для него она была просто инструментом, средством для достижения цели. Никаких чувств, никакой благодарности. Только холодный расчет. Она положила телефон на место и вышла на балкон. Вдохнув холодный ночной воздух, она вдруг поняла – сейчас или никогда. Жизнь с ним была клеткой, и она больше не могла быть пленницей. Медленно, с каждой секундой, решение созревало в ней. На рассвете Константин вышел на кухню. Ольга сидела за столом, спокойная, собранная. На лице не было следов вчерашнего конфликта. Он взглянул на нее с привычной усмешкой. «Надеюсь, ты все обдумала. Не тяни с квартирой». Она посмотрела на него и вдруг улыбнулась. Но это была другая улыбка. Холодная, уверенная. «Конечно», — обдумала. «Уже решила. Но не так, как ты хочешь».
Он нахмурился. «Что ты несешь?» «Я подаю на развод», — сказала она спокойно, четко. Константин замер. Мгновение казалось вечностью. Потом он рассмеялся. Громко, издевательски. «Ты шутишь? Да кому ты нужна?» Он шагнул ближе. Взгляд стал жестким. «Подумай, что ты теряешь. Я ничего не теряю. А ты теряешь все. Я больше не буду платить за твою машину. И квартиру я не продам. Я ухожу». Ее голос звучал спокойно. Константин побледнел. Он был не готов к этому. Его сила всегда была в ее слабости. Но теперь она была другой. «Уходи, если хочешь, но вернешься на коленях», – процедил он сквозь зубы. Ольга поднялась. Она собрала вещи заранее. Молча прошла мимо него к двери. Он не остановил ее. И это стало его поражением. На улице светило солнце. Свобода пахла холодным воздухом. Она не знала, что ждет впереди, но знала одно – теперь она принадлежала только себе.